В прошлой жизни ты был моим братом, может быть, мужем. Этой мысли неоднократно мозг мой был перегружен. Я как будто тебя искала, рисовала своим, не иначе. Доводила до идеала, ровно по списку всех твоих качеств. Это чувство необъяснимо, в нем нарушена логика смыслов. Просто когда-то ты был половиной и целым миром всех моих мыслей. Это значит, что ты уже понят, заочно прощен, и мне очень дорог. Даже если ты в новом фасоне и в декорации другой выбран город, ты узнаешь меня по улыбке, в ней прочтешь ту тоску расставания, всплывут перекрестные ссылки из общей картины, воспоминаний. Мы друг другу не скажем ни слова. Умолчим нашу общую тайну. Просто пульс немного взволнован. Просто здесь, мы с тобой, не случайно.